будем играть в игру Майнкрафт. Конечно же, у меня есть час, и мы будем играть в игру Майнкрафт. Я вам покажу свой железнодорожный город, который я построю под землей. То есть в обрыве, где можно найти алмазы, там я и построю большую железную дорогу. Кому понравится этот город, который я покажу, поставьте лайки, подпишитесь на канал и поставьте колокольчик. Это обязательно, чтобы вам приходили новые видео с моего канала. Вам будут приходить свидетельства об новом видео. Этот город называется вокзал, метро и город. Заходим. Это подземный такой город себе. Я закрыл все землей и булыжником. Почему? Потому что там я спавню зомби. А зомби, они днем горят. А я не хочу, чтобы зомби горели. Я построил город для мобов. Это я построил город для мобов. А не для жителей. Для жителей я построю в другом месте. Наверху я уже начал строить карьер. Мастерскую, карьер начал строить, короче. Сейчас мы зайдем, и вы все увидите. Вы сейчас все увидите. Вы сейчас все увидите своими глазами. Что я здесь сделал? Подождем. И сейчас подождем. Конечно. Ждем. Надеемся. Ну вот, смотрите. Вот мой достроенный карьер. Правда, не осень, но заправлять углем.
смотрите.